Всем привет, с вами канал Ответ Миру. В сегодняшнем видео я вам отвечу на вопрос: как избавиться от храпа? Избавляться от болезни лучше всего традиционными медицинскими методами. Ведь усилия медицинских работников сводятся не к лечению самого храпа, а к устранению причины его возникновения и, несомненно, это правильный путь решения проблемы. Если храп появился неожиданно, необходимо обратиться за консультацией к опытному оториноларингологу для назначения расширенных диагностических мероприятий. Как правило, диагностика причин всегда начинается с обследования полости носоглотки. Если проблема заключается в непроходимости носовых ходов или слабом мягком небе, предлагаются стандартные методы лечения в виде хирургического выравнивания перегородки, резекции полипов или укрепления стенок глотки. К простым методам избавления от храпа можно отнести специальные расширители для ноздрей и протезы, стимулирующие должное открытие дыхательных путей. Как способ, позволяющий избавиться от храпа, может рассматриваться обычная пластинка – капа, вставляемая в ротовую полость. Капа удерживает челюсти в определенном положении, что способствует укреплению мышц мягкого неба. Желательно при этом использовать не боксерскую капу, а специальную капу от храпа. Стоит помнить, что этот метод не подходит для людей, имеющих проблемы с зубами и деснами. Интересным решением является специальная подушка от храпа. В нее встроен микрофон, улавливающий звуки храпа. Как только подушка слышит храп, она надувается и заставляет храпящего менять свое положение. Стоит этот гаджет около $150. Некоторым людям помогает массаж акупунктурных точек. Он увеличивает тонус мышц гортани и укрепляет их. Если укрепление мягких тканей неба и другие мероприятия не дали результатов, можно применить более сложные методы, например, хирургическое изменение строения нижней челюсти или языка. Кроме того, возможна лазерная резекция лишних тканей язычка и слабого неба. Если храп связан с избыточной массой тела, манипуляции, описанные выше, особого эффекта не принесут. Рекомендациями врачей будет снижение избыточной массы тела и проведение специальной аппаратной терапии. Лечение заключается в ношении специального аппарата, нагнетающего давление в органы дыхания во время сна. Важным фактором к назначению такого аппарата является остановка дыхания во сне. Апноэ сна – это достаточно распространенное и очень опасное явление у людей с ожирением, которое легко может привести к смерти при отсутствии должного лечения. Апноэ проявляется резкой остановкой дыхания во сне с одновременным посинением губ, а в запущенных стадиях и всего лица. Спасибо всем за внимание. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Не забывайте оставлять отзывы о видео. Всем пока.